А сам у печки лег. Дед такой мудрый. И такой засыпает. Спи, сынок. О. О. Слава Богу, день хороший был. Можно и поспать теперь. Вчера об эту пору не спал еще. Еще возился с ей. С ей уснешь, как же. Ну, вы титьки-то вон какие. Огроменные. Не знал, что делать. И так и эдак. Ля-ля и тра-ля-ля. Не дает и все. Молока корова-то моя. Да ну, титьки попухли что-то. Мычит, не челится. Завтра к вентиляру свожу. Может, отремонтируем? Ты спи. Ох, как лягу прямо это все, прямо в башку лезут и лезут эти перья. Да из подушки тыкаются везде, прям шикотят. Не знаю. Как будто прям не пером набито, а курями. А ты-то спи, я тебе хорошую дал. Пухого. О, на ней не заметишь, как уснешь. Эта подушка-то для торжественных случаев. Свояк помер, вот под голову ему клали. Чё соскочил, пить захотел? Там ковшиком зачерпни в ведёрке. Хорошую, студёную вода. Зубы ловит аж обои. У старухи моей, когда я пью. О. Да нет, слушай, вы это ему другу клали. У тебя там кто вышитый на подушке-то? Цветки, ну, это у его эти, пчелки. Или мухи. Или... Ну, там летало вокруг его много всякого. Ой. Ой, ху ты, ху ты, ху ты, ху ты. Спасибо. Взаимно. Вот надо же, как с порошком, конечно, я переборщил в этот раз. Хороший, крепкий. О, кокаин. Какая интересная, говорю, штука получилась. Полез это за порошком, стираться решил. И надо же, просыпал прям полмешка на себя. Побежал, слышь, это, умылся, глядь, родимого пятна нету. Вот такой хрен брюле. То ли порошок с отбелютелем, то ли пятно неродимо было. Ой, ты спи, завтра лодку возьмем, мотор поставим, червей накопаем. Хорошо. Я говорю, хорошо, что мы их, а не они нас. О, как лягу они все прям в голову лезут и лезут и лезут. Эти блохи. Тут-то в доме-то их нету. А как под навесом заночуваешь, они прям скочат и скочат. И такие крупные прям. Если все в раз скакнут, задавить могут. А в доме нету ни одной. Даже странно, кто тогда кусат? Если нету, тебя не кусают, нет? Ну, тогда спи, все. Если укусят, скажи. Что-нибудь, может, отстанут. О.
Много сегодня накосил-то я. О, там трава хорошая, высокая, сочная. Там прохладно у нас, темно на кладбище. Зря я, наверное, вылез. Я говорю, зря из партии-то вышел я. Может, и не косил бы сейчас. Должность как у руководящего имел. Мне уже давно в биске цыганка-то брякнула. Говорит, будешь ты, говорит, высокоруководящая птица, приседятел. А это начальник по-цыгански. Да ну какой с меня сейчас начальник? Я ничего своровать-то не умею. А сейчас же, видишь, какой лозунг-то. Клади на всех, ставь на себя. И у пенсионеров тот же остался. Кто не работает, не ест. Ну и что теперь? И армию всю в горстях вынесли. Ой, думать же надо. Ну что же это? Армию всю вынесли. И так китайцы придут к нам. Так китайцы придут, а урожай убирать некому. Вот так того гляди, придут к нам в избу китайцы. Тук-тук, а мы им ту-ту. Уехали на рыбалку. Втроем, ты, я и рыба. Миша, клюет. Сурок, тяни скорее, да. Греби. Весла где? Нет, мотором греби. Давай, ну, скорее. Ну. Давай, опа, скуда ушла. Ну, что, нет? Фу. Апси. Вот это сон. О, приснился, Миша. Ой, будто мы с тобой русалку ловили на мотыля. Она здоровая такая, это, племенная. Ой, сорвалась я, потом кто-то поплыли как-то с тобой. Сначала-то вроде на лодке, потом как-то на тебе. Ага, прям страшно, плывем у тебя. Аж у меня эту самую бескозырку с башки сдувает, аж портки смыло с тебя. Ну, у тебя перепонки большие между пальцев. Ты прям гребешь, так, я еще дурак, возьми, скажи, хорошо, плывем, Мишка, быстро. А ты, дурак, возьми, да рот раскрой, Титаник, блин. И все, и пол реки заглянул. Втянул носом, и все, писец с твоим норком. И пошел на дно. Я-то выплынул, а ты как-то на дно пошел. Пузыри, главное, пускаешь. И этими перепонками на прощание махаешь. Ихтиандер, блин. Не поймешь, то ли утонул, то ли со своими остался. Хрен тебе не лодку завтра. Пешком пойдем. А то что не приснится, все посбылось уже. Да ну, тут это приснилось тоже, Семеновна. Это она кольцо-то сранила в колодец-то. Ага. А мне аккурат тогда приснилось, кстати, это. Подхожу к колодцу, хочу воды-то взять, а мне оттуда 400 рублей нужно. Да ну, что не приснилось, все посбылось. Тут тоже недавно, как будто мы с тобой по лесу идем. Я-то комаров на себе бью, а ты себя наоборот гули. Не, пешком пойдем. О,
как лягу спать, они в башку лезут и лезут и лезут эти картошки. Я же сегодня два раза ужинал без тебя и с тобой. А завтра все, один буду без тебя. Потому что я-то буду рыбу ловить, а ты будешь, наоборот, ее кормить. Ты какого года-то? 57-95? Ну тогда спи, отдыхай, что. Это ж тебе не в городе под уличную стрельбу шары пучить. Тут и тихота. И воздух хороший. Бандитов-то не бывает. Почти. Сашка, сосед, он не бандит, так, дурак просто. Сегодня, говорит, ночью кирпич в окно жди. Я чего у печки тлёк? А ты спи, отдыхай. Если, говорит, ты со мной не выпьешь, дурак, говорит, а я ему что, Чинганчук, что ли? На полном ходу на мотоцикле, стоя из горла, с утра без закуски, муравьиный спирт пить. Да ну его, придурочный. Я, говорит, на тебя ужасный. Да в район ездили с ним на мотоцикле, то он за водкой, а я сзади. Дорога плохая, говорю, как бы колесо-то не грохнуло. С тобой за что не возьмись, а все уронишь. Ночью жди кирпича в окно. Ты спи, сынок, спи. Башку только под подушку сунь. Мало ли что, кирпич все-таки. Стекло-то я себе вставлю от глаза тебе. Вопрос. О, что ты дергаешься-то? Что дергаешься? Ты смотри, койка-то старая. Так дернешься шибко, и все. И улетишь в подпол. К им. К мумиям. А мумии у меня там штук 40. Кот мышей-то не жрет. В подпол складат. А когда кто заночует, одну-две на подушку приносит. Подарок. Ложит, ага. Ложит и ложит. Ложит и ложит. Когда мышей, когда просто ложит. Так что если ты уж у меня заночевал, то уж выспись как следовало, а потом мы с тобой такие каникулы оттопырим, да сам махлысых волос помнить будешь.